І далі ви вже позиціонуєте свою силу як опозиційну до влади і разом з тим вийшли з комітету опору диктатурі. То як коригуються між собою ці два кроки, тому що може здатися так, що змінилася ваша оцінка нинішньої влади як власне диктатури? Я хочу офіційно заявити, що ми були і є, і будемо в опозиції режиму Януковича. Мы боролись и будем бороться с действующим режимом. И со своей стороны мы сделаем все от нас зависящее, чтобы как можно быстрее... Юлия Тимошенко, Юрий Луценко вышли на свободу. Потому что нельзя говорить о развитии страны, об экономических, о политических свободах, в то время, когда лидеры оппозиции находятся за решеткой. И наша позиция относительно того, чтобы добиться получения Нобелевской премии для Юлии Тимошенко, для того, чтобы Паре признала политзаключенными Юлию Тимошенко и Юрия Луценко, чтобы во всем мире знали, что это люди невиновные, а именно в стране идут политики, преследования мы для этого будем все делать и еще раз хочу сказать мы будем жестко сегодня отстаивать свои предложения те задачи которые мы ставим но для нас неприемлемы двойные стандарты. Мы присоединились к Комитету сопротивления диктатуре и подписали соглашение об объединенной позиции. И один из главных пунктов в этом соглашении это было э, не нападение на партии, которые входят э, не работа по дискредитации, а борьба с действующим режимом. А сегодня получилось так, что э, мои бывшие соратники э, в лице... Двух партфункционеров для себя сделали выводы, что легче бороться с королевской, чем бороться с режимом Януковича, и полностью нарушили соглашение об объединенной позиции. Поэтому я пришла в комитет сопротивления диктатуре и очень четко там обосновала нашу позицию: что мы не приемлем, когда нарушаются соглашения, мы не приемлем, когда. Сегодня идут куларные договоренности, когда нет открытости в действиях оппозиции, когда идет дележ списков, дележ округов, при этом Политические силы э, не имеют э, понимания, э, нет открытости, общество не понимает, что происходит, э, что идет сегодня подмена понятий. И нас э, такое положение дел не устраивает. Мы открыты к диалогу, мы сегодня э, ведем переговоры с рядом политических партий, э, с гражданскими объединениями и сделаем все, чтобы объединить не... Несколько политических партий, а сделаем все, чтобы политики объединились сегодня с людьми, чтобы сегодня самая настоящая позиция в лице народа Украины получила возможность повлиять на ситуацию в политической жизни в стране. То ви згадували і на початку нашої розмови про громадські об'єднання. Зараз ви говорите про те, що триває діалог з ними по залученню до ваших лав. То давайте розкриємо хто ці громадські об'єднання, які вже з вами, і хто ті потенційні учасники України вперед. Мы абсолютно здесь не ставим никаких ограничений. Все гражданские лидеры, все лидеры мнения, граждане, которые чувствуют в себе сегодня силу бороться и открыто заявлять свою позицию, мы со всеми готовы к сотрудничеству. Поэтому здесь нет с нашей стороны какое-либо нежелание с кем-то работать. Мы абсолютно открыты и мы предоставляем возможность всем присоединиться к как к нашей политической силе, так и к борьбе, которую мы ведем и которую будем усиливать. Кто те потенциальные политические силы, которые вам ближе за духом, за теми программными целями, которые вы уже себе расписали? Политические силы, которые разделяют наши ценности, те, с которыми у нас единые ценности. Мы сегодня ставим перед собой первую задачу и главную задачу – это изменение экономической ситуации в стране, изменение экономики каждого человека. Сегодня Украина едина как в Донецке, так и во Львове. Жить люди стали хуже, люди стали беднее за эти годы. Сегодня экономика каждого кошелька, каждого человека, к сожалению, с каждым днем все хуже и хуже. Поэтому мы написали экономическую программу, новая экономика, где четко изложили наши принципы, наши подходы, написали дорожную карту, как сейчас можно достаточно небольшой период времени серьезно изменить экономическое положение людей в нашей стране и те кто готовы с нами разделить эту программу те кто с нами и э, поддержат наши инициативы и мы открыты здесь в дискуссии все самое лучшее все предложения которые могут реально повлиять на изменение э, жизни людей э, на изменение несправедливости в пенсиях э, на э, увеличение количества рабочих мест на привлечение инвестиций э, чтобы мы дали возможность сегодня развиваться малому и среднему бизнесу, чтобы э, люди получали совершенно другого уровня заработную плату. Мы знаем, как это сделать. И мы э, не раз доказывали, э, подавая в парламент наши законопроекты, которые, к сожалению, не были поддержаны. Поэтому все политические силы, все гражданские объединения, которые разделяют нашу позицию э, по экономической программе, по изменению качества жизни людей сегодня, мы готовы к дискуссии, готовы к объединению. І Скажіть, відносно малого і середнього бізнесу, Адже, згадувана вами ситуація з економікою в Україні, то індикатором стану справ є саме те, як себе відчуває малий і середній бізнес. То те протистояння захопленню бізнесу, на яке нарікають зараз підприємці, і це стало особливо актуальним, коли влада підбувала два роки своєї діяльності, то який рецепт? Маєте ви ваша політична сила відносно того, як бороться с таким загарбанням того, що люди самі збудували? Первое, на чем мы настаиваем и обратились ко всем депутатам оппозиции в Верховной Раде, это отправить в отставку правительства Азарова. Потому что это люди, которые сегодня применяют все репрессивные методы, карательные методы относительно малого и среднего бизнеса. Сегодня модель, которую выстраивает это правительство, настроена на то, чтобы крупному бизнесу создать все преференции, а малый и средний бизнес уничтожить. Поэтому мы здесь очень жестко требуем отставки этого правительства мы требуем чтобы э, правительство до осени было сформировано вне партийное вне политическое э, правительство профессионалов экспертов людей которые показали э, свои знания, опыт и умения э, чтобы хотя бы предотвратить окончательное разрушение экономики мы видим за два этих года как упали рейтинги украины в мире э, абсолютно по всем экономическим показателям и наш рецепт здесь э, очень простой на первом этапе необходимо прекратить э, рейдерский захват, необходимо прекратить этот карательный э, метод э, уничтожения рабочих мест, уничтожения предприятий, который заложен в налоговом кодексе, азарова гибко нам ну, и мы свою концепцию налогового кодекса предложили, э, необходимо изменить сегодня упрощенную систему, дать защиту малому и среднему бизнесу в качестве моратория на проверки, дать возможность людям сегодня пережить это непростое время сгруппировать свои усилия для того, чтобы и дальше продолжить развивать предприятия в нашей стране. Относительно инвестиционного климата мы предложили как закон по индустриальным паркам, так закон о государственно-частном партнерстве. Это то, что позволит сегодня как привлечь иностранные инвестиции, так и создать условия для прихода нашего внутреннего инвестора. То, что позволит сегодня открыть кредитование со стороны банка под льготные кредиты для малого и среднего бизнеса. Наша главная задача – это дать возможность людям сегодня создавать рабочие места с нормальной, достойной заработной платой. И инструменты все у нас прописаны в наших законодательных инициативах, плюс написаны в программе «Новая экономика. Новая страна». И здесь не нужно придумывать и изобретать украинский велосипед, здесь применяются методы, которые работают в Польше, работают в Европе, работают в Грузии, где есть право собственности, где люди защищены от государства, от того беспредела, который сегодня есть, и когда людям дается возможность. Вот элемент что нужно сегодня малому бизнесу. Им нужна адекватная позиция со стороны государства. Это изменение единого социального налога, это возможность простой регистрации и закрытия предприятия, это убрать эти колоссальное количество отчетов, которые забирают две трети рабочего времени, это убрать требования по первичным документам, когда люди превращаются в архивы, а они занимаются тем, чтобы сегодня предоставлять Качественные услуги это дать возможность. Создавать рабочие места не за счет государства, как у нас иногда говорят, что государство всех обеспечит рабочими местами, а создавать за счет инициативы, за счет того, как это работает сегодня во всем мире. То есть программа по как малому и среднему бизнесу, программа по национальному производителю, потому что это тоже сегодня очень актуально, ведь Украина перестает производить свою продукцию. Сегодня хлынул в страну импорт. А это все приведет к тому, что гривна будет нестабильна, что больше будет валюты уходить за границу, и тем самым наша национальная валюта будет ослабевать. Поэтому наш национальный производитель, наши рабочие места, развитие малого и среднего бизнеса, мы четко знаем дорожную карту, как это нужно сделать и как можно в кратчайшие сроки получить результаты. Спасибо вам за разговор. В рамках специального проекта Пятого канала ⁇ Час интервью ⁇ мы были в гостях у народного депутата Натальи Королевской, лидера партии Украина вперед.